мама тратит деньги. Да, вот смешно, прямо смешно. Это не смешно, а что смеешься? Тогда столько денег мама тратит. Немножко компания, а то оператор выглядит alles tot, поэтому вот с такими табличками. Вот, посмотрите внимание, пожалуйста. Вот, с такими табличками. Наши сотрудники будут вас встречать в отеле, сопровождать вас экскурсию, вот для помощи. Поэтому, обожайте, пожалуйста, все ваше ожидание. Завтра, обойти ближе, самое главное, Дочь, держись, ладно?